We'll <laughs> Там, где мы почитаем твое присутствие, мы почитаем все, то, что ты сделал все что ты делаешь. Мы не относимся по ночь, так, сейчас. Как типа в шумы уже к этому привыкли, Каждый Каждая я с тобой это новое. отца, опять люби больше. Просто скажи сейчас, отец, в руки твои отдаю сердце свое, душу свое. Самое безопасное место во Вселенной — это быть в руки отца. Я сейчас просто признаю, отец, что я много знаю. У меня голова уже квадратная от знаний. Я сегодня беру и отдаюсь от тебя, Господь. Понеси меня в твоей простоте, в детской простоте, как ребенка, в глубину твоего сердца. Господь, Твое тело на земле, церковь. Мы почитаем, Господь, все Твои детей, Отец. Мы почитаем, Господь, мы почитаем, слава Тебе. Аллилуйя! такое слово сейчас, что сегодня время свободы. Сегодня в жизни каждого, кто пришел сюда, Бог хочет по-настоящему любить Пасху свою, свободу, выход. Аллилуйя. Хая ларес. Дух истины здесь. Дух премудрости здесь. Спаситель мира, разбитое сердце, состав обитель твоя любовь, девичок и И как ребенок, я счастлив нов, ко мне пришел, ко мне пришел Спаситель мира. Сердце создало. Состава... здесь, чтобы сказать тебе опять, возможно, все мои заботы о за себя. Я хочу, чтобы твое движение в этой земле было легким. Ты зря поверил в то, что я наслаждаюсь, когда моим детям трудно. Я также переживаю, когда тебе трудно. потому я отдал своего сына и чтобы ты сегодня мог идти по жизни легко. Время Иисуса легко, Его не то Давайте расскажем. Время моего Иисуса легко. Друзья, если вы сейчас услышали, я если сейчас хочу сказать, что это очень важно. Аллилуйя! Ух ты! У меня такое ощущение, что открыл глаза и попал куда-то. Кто сегодня жила, э, принимает Божье приглашение пойти в беззаботное детство? Друзья, это, это, это важно, потому что кто-то скажет, ого, тут проблем полный. Тут проблем сколько, не оберешься, друзья. Но я сегодня проповедую Слово Божие. Кто, с, кто с нами? Аллилуйя. Склонись, душа моя. Аллилуйя, Господь. Аллилуйя, Господь. Мы сегодня, если сегодня есть у кого-то есть проблемы, что не молчите, не история просто выходите сейчас время когда дух со мной приглашает чтобы взять ваше время на себя и положить на вас свое а я еще надо три раза. Он, он вроде один раз воскрес. Слава Богу. Это чтоб не забыли. Я не сильно то приготовил послание, ну, как бы даже Библию с собой не взял, потому не сильно обижайтесь я буду с такой карманной Библией читать. Вы не против? Пасха у нас праздник яичек и булочек. Правильно? Выход из рабства. И много людей сегодня на самом деле не пришли, потому что не знали, что в конце служения мы будем светить яйца и пасы. Колбасу только в ограниченных количествах. Правильно что просто, да? Ну, для, для особо избранных и вино можно, наверное. А, в книге Исход а, в 12 главе а, описана история. Очень интересная. Кто читает книгу? Читали книгу Исход, да? И знаете, что, кто может сказать, что мы сегодня празднуем? Наша, да, да, да. То есть, вот сестра говорит, что мы сегодня празднуем Иисус, Пасха наша, Пасха за нас. Вы знаете, что Пасха это не христианский праздник. Пасха это дохристианский праздник. На много-много, на несколько тысяч лет назад до пришествия Христа уже был праздник Пасхи. Да? В книге Исход, когда евреи были в египетском рабстве, Бог пришел к Моисею, послал его в Египет, чтобы вывести народ из Египта. Были казни там, да, мы знаем, там разные были казни, казни, казни. И перед последней казнью Бог сказал Моисею пойди к фараону и скажи ему так, отпусти мой народ совершить жертвоприношение в пустыне мне. И если ты этого не сделаешь, то в каждой семье будет горе. В каждой семье умрет первенец. И к евреям пришел Бог и сказал, вы же в эту ночь по семейству, каждое семейство, или семейство, если маленькое, то два семейства, возьмите ягненка. Дальше он рассказал, какие параметры этого ягненка должны быть, что он должен быть непорочный, мужеского пола и так далее, да, помните? И вы знаете, все характеристики, все, что Бог говорил об этом ягненке, все, что он говорил о его приготовлении, оно все пророчески указывало на Христа. И сам Иисус, обращаясь к учителям закона, к книжникам, он говорил, что вы исследуете Тору, вы исследуете Писание и думаете найти в них жизнь вечную. А они все все Писание, весь Ветхий Завет, все Писание, каждая его буква, она говорит обо мне. И э, апостол Павел говорит, что многие люди, читая Писание, не понимают его, потому что покрывало лежит на умах. Да? И, я раньше думал, что когда я становлюсь верующим, когда я пришел в протестантскую церковь, принял Иисуса в свое сердце, это вот покрывало и снялось. Теперь я могу понять Писание. Но вы знаете, к сожалению, к сожалению, люди по 20 лет ходят в церковь, и так и остаются. Они рожденные свыше, у них в сердце живет Христос, но покрывало остается на умах, Потому что в Писании они ищут способы и методы спасения. Вы исследуете Писание и подумаете через них иметь жизнь вечную, спасение, процветание или еще что-то, что-то, что-то. И остается покрывало на умах потому что оно снимается только Христом. Каждая буква Писания, она говорит только об одном, только о Христе. Даю вам сейчас ключ и правила толкования любого стиха в Библии. Если этот стих не указывает на Христа, то вы его еще не поняли. Копайте дальше, ищите Христа в каждом стихе Библии. Все Писание, оно говорит только об одном, об Иисусе Христе. Аминь. Вернемся к Пасхе. И Бог сказал через Моисея к народу, что возьмите ягненка, сварите его, разделите, съешьте, приготовьте на углях, сделайте то-то, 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 то-то с ним, ибо это Пасха Господня. Аминь. Вот именно это. То есть это не хлеб, не маца, не булка, не яйца. Пасха — это мясо. Пасха — это плоть. Плоть Христа. Аминь. Плоть ягненка. И э, Иоанн, 11 глава, 55 стих, говорятся такие слова. Приближалась Пасха Иудейская, и многие из всей страны пришли в Иерусалим перед Пасхой, чтобы очиститься. Но первое, что я хочу сказать, если вы заметили, в книге «Исход» Пасха называлась Господней. А здесь уже написано была Пасха Иудейская. Я очень люблю традиции. В традициях живет душа народа. Но, к сожалению, иногда традиции они заменяют Бога и заменяют отношения с Богом. То, что было живым, то, что было действенным, то, что в Египте спасло жизни, спасло души целого народа, стало просто преданием. Пасха Господня стала Пасхой Иудейской. Сегодня у нас есть католическая, православная, протестантская. Да? Сегодня у нас много-много-много разных Пасх. Да? «Песах, пройти мимо!» Да? Переводится. Слово «песах, пройти мимо!» И Бог сказал, что в эту ночь я буду проводить казни по всему Египту. Христиане э, евангельских церквей считают, что Египет э, как бы отождествляет мир, что вот Бог идет судить мир, да? И говорит, что я не лицемерно Буду идти и судить всех за их грехи. Но только та семья, только тот дом, где на косяках будет кровь невинного ягненка, этот ангел посчитает искупленными, что за эту семью, за этот дом уже заплачено. Он увидит эту кровь и пройдет мимо песах, пройти мимо. Он пройдет мимо, потому что цена заплачена эта семья уже оплачена сполна. Аминь. Потому мы сегодня не празднуем, не празднуем Пасху, которая случилась в день воскрешения Христа. Пасха была за несколько тысяч лет до Него. Он символически воскрес, был распят и воскрес в дни пасхальные, как Пасха. И уже апостол Павел говорит, что Пасха ваша. Христос закланный за вас. Аминь. И еще есть одно Писание, которое не совсем говорит о Пасхе, но оно говорит, слышали такой термин, как «козел отпущения»? Это не совсем из праздника Пасхи, это из праздника Йом-Кипур или день очищения. В Иерусалимский храм приводили двух жертвенных животных, козлов, одинаковой масти. Первосвященник бросал жребий по его выбору. Одного из козлов приносили в жертву на огне, а на другого первосвященник символически возлагал грехи всего еврейского народа и отпускал в пустыню. Отсюда козел отпущения. Затем козла уводили в Иудейскую пустыню, где сбрасывали со скалы под названием Азизель в пропасть. И вы знаете, Иисус стал и этим козлом отпущения, на которого возложили грехи всего мира. И Он спустился в эту пропасть. Он спустился в ад со всеми нашими грехами. Он стал этим жертвенным животным, на которого возложили все наши грехи. И слава Богу, Он не остался в аду. Слава Богу, Он не остался в могиле. Слава Богу, ни смерть, ни ад не могли удержать Его, потому что Он сам был безгрешен. Аминь. Поставьте Ему славу. И вот возвращаемся к Евангелию от Иоанна. Иоанн Креститель говорит, о пирании крестителя говорится. На другой день видит Иоанн, идущего к нему Иисуса, и говорит, вот, вот Агнец Божий, который берет на себя грех всего мира. Аллилуйя! Скажите, Иисус взял мой грех. Иисус взял твой грех. Иисус взял на себя грех всего мира. И если вы заметили, здесь не говорится грехи, здесь говорится об одном грехе. И знаете почему? Потому что Иисус, Он не разбирался просто с конкретно взятыми сотнями, сотнями и тысячами грехов. Он взял твою и мою греховность. Ты больше не грешник. Он забрал суть греха. Он забрал то жало греха, ту инфекцию греха, которая тянула тебя, которой ты был заражен. Он забрал просто твою греховность, и он сам стал грехом. Он сам стал э, этой инфекцией, этим грехом, чтобы удалить ее из тебя. Аминь. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Аллилуйя, воздайте ему славу. Аллилуйя, слава Господу. Он действительно воскрес.